Итак, Opel Vivaro, двигатель 1.9. Не знаю, как будет качество, но думаю, что будет нормально. Треск при заведенном двигателе с правой стороны. Что много говорили, что это может быть форсунка. Я тоже на это грешил, но взял вот такой приборчик и прослушал форсуночку четвертую. Вот здесь все тихо. Форсуночка работает нормально. Давай здесь прослушивать. Это крепление подушек двигателя. Здесь треск появился. Давай на топливную прослушивать. Топливная тоже. Как бы вообще треск появился большой. Думал, что уже с топливной что-то. Но никак не мог понять, почему. Топливная, там ничего такого нету. Грешил на помпу. Помпа не мог достать никак. Принял решение снять защиту и послушать снизу. Послушал снизу. Сейчас опустимся. Да, и вот мы спустились вниз, послушал снизу, гидроусилитель, он у меня трошки мокроватый, то пищал, ну поменял масло, как бы все было нормально, работает без рывков, решил на генератор, генератор у меня все нормально вышло, сильно такого шума нету, а гидроусилитель слушал, никак не мог понять, а треск все равно сверху отбивал. Ну что, снял ремень и треск пропал. Сейчас я заведу двигатель и послушаем. А потом накину ремень и обратно послушаем. Завели двигатель. Двигатель работает нормально. Никаких звуков нету, треска, ничего. Все красивенько, чистенько. Ну, по крайней мере, мне нравится. Сейчас накину ремень и продолжим. И услышим, как он трещит. Ну что, ремешок одели. Заводим. И слышим, как с правой стороны обратно начинает трещать. Вот. У нас этот треск слышен. Как будто сейчас все отвалится. Сейчас спустимся и послушаем. Отсюда, спереди, его слышно еще лучше. А вот гидроусилитель. Палец ставлю и слышу, как там что-то теребонькает. Короче, будем лечить гидроусилитель. Ему пришло. Ну что, отремонтировали гидроусилитель. Сказали, что состояние его нормальное. Поменяли все резиночки, втулочку здесь. Ну, говорили, как бы и втулка нормальная, но, говорит, уже разобрали, так и поменяли в Киеве на мастер-сервисе. Спрашивал, от чего же он может трещать, говорит, так как протекало масло, сопливило, говорит, есть вероятность, что затягивал воздух, из-за этого происходил треск. Ну, сейчас проверим. Будем ставить, заводить и смотреть. Так, установили гидроусилитель, закрутили, обжали. Сейчас еще шкив чуть-чуть промоем, а то там масло есть, чтобы на ремешок не было. Ну и будем заливать масло. Да, кстати, насчет шкива. Шкив тоже снимал, смотрел. Или вот эта резиночка здесь
изнутри не порватая, все нормально. Когда снял, вставил штырь, пошатал его, ну, блин, руками я его не могу разорвать, все как бы живое. Даю предположение, что он в нормальном состоянии. Ну и остается две проблемы. Это вот этот ролик натяжной, сам натяжитель, и генератор со всеми подшипниками и тому подобное. Ну, заведем, увидим. Кстати, не знаю, как кому что, кто как откручивает этот болт на болт коленвала шкива. Я сделал такую приспособу. Сейчас достанем. Такую приспособу. Вот такая приспособа. Это монтировка советская для шиномонтажа. Вот зубчики, здесь окошко, и вставляется этой прорезью и упирается в зубчики. Ну, это все делается так, чтобы оно уперлось. Зубчик там, в зуб захват идет. И когда вы прокручиваете, можно открутить сам этот болт. Ну и так же само, если надо закрутить, переставляем повыше эту тему, она упирается в верхнюю часть и тоже откручиваем. Вот такая приспособа с помощью болгарки была сделана. Ну, сейчас будем заливать и смотреть. Ну а заливать будем вот такое масло красного цвета и одевать вот такой ремешок. Так как машинка без кондиционера, подходит такой ремень. Вот. Ну, масла литра будет маловато, там идет литр 300. Ну, дольем старым маслицем. Оно тоже недавно было менялось, так что я думаю пойдет. Ну что, нашли другую поломку этого всего. Вот эти подшипники, которые и не прошли и 3 месяцев. СНР, НР или что их, как их там назвать. Гудит, и вы слышите. Плюс это обгонная муфта. Не знаю, насколько она хорошая. Ну, короче, будем обратно разбирать. И обратно что-то делать. Вот и разобрали генератор. Подшипнички не отходили и 3 месяцев. Фирма СНР. Один это передний. Ну, задний еще не достали. Будем ставить СКФ. Насколько оригинал, не знаю. Барыги сказали, лучше не найдешь. Проверим. Этот СНР и не отходил. Ну, я в марте, где-то в 1 месяце этого года поставил коробку и эти подшипники. Ну, 5 месяцев. Ку-ку. Ну вот и сделали. Убрали этот треск. Все оказалось намного проще. Проблема была в генераторе. Особенная большая проблема была в заднем подшипнике. Он рассыпался. Ну, не рассыпался, а почти металл, там уже по металлу работал. Смазка хоть и была, я его вскрыл, но все, он все равно какой-то люфт. Хоть и фирма СНР, и проработали не у меня 4 месяца. Сейчас покажем, как оно работает все. Вот тихонечко, никакого звука нету, все красиво, слышите сами. Так что, кому что, обращайтесь.